Отец, благ и человеколюбец. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ваше преподобие, дорогие отцы, братья и сестры, жители нашего города. Очень трогательно произносить слова, которые достойны нашего времени, что сколько времени мы готовили к тому, чтобы возобновить этот большой колокол, который у нас висел веками. Но он перед вами всегда будет стоять вот здесь на постаменте, потому что он лопнутый. Исторически всячески говорили, что кто-то его сбрасывал во время гонений на церковь, потом его на место вешали. Кто-то говорит, что это другой колокол. Но вот благодаря